теперь я прочту, лучше, знаете, что-то веселое сначала. Я расскажу еще про одного человека. Мы в доме, в еврейском культурном центре, я прочту один перевод с идиш. Я дружил с некоторыми, это со многими, но вот, переводил одного еврейского поэта, Иосифа Керлера. Я тогда начинал, я работаю в журнале, я, так сказать, не чаял, как вырваться, но потом было. И Алик Ревич привел мне вот, значит, Иосифа Керлера. Он был уже к тому времени и посидел, я не знаю, воевал он, кажется, или нет, я его сейчас не помню. Вот. И мы с ним очень подружились. Я перевел его какие-то стихи, они были напечатаны в книжке. Это стихотворение не было напечатано, а я напечатал его в 1989 году, его не пропустили. Вот. Потом он был один из первых уезжантов. Я помню, вот единственное, редкие сцены помню с такой яркостью. Ему мешали, он хотел уехать все время вот в Израиль, он был таким патриотом. Но другой писатель, значит, все время писал куда надо, что его не надо отпускать, он будет вести там некоторые и так далее. Не называю. И вот когда его выпустили, может быть, 71 год, я не помню, когда первые стали отъезды. Кажется, вот это в этом году одно из первых, может быть, 71 год, мне кажется, да. И вы знаете, вот что, это был дом, где жил Валя Берестов, вот он там жил, там еще несколько писателей, где-то там, я не знаю эти дома, но это где-то там на Вернадского, что ли, вот этот район. Я увидел людей. Такое я помнил только 9 мая 1945 года. Вот таких счастливых людей. Это было фантастически. Я с тех пор никогда ни одной компании не видел. Пели, танцевали, вот эти вот, то есть говорили. Помню даже реплику одного очень хорошего потом человека, он даже жестоко даже сказал: Иосиф, зачем ты берешь эту макулатуру? А Иосиф связал журналы и хотел с собой перевозить. Вот ты поживешь там 2 года, затаскуешь, вот выпиши себе эти журналы и пришлют тебе. Иосиф все взял, тем не менее. Кстати, время от времени, вот лет 5 не был, правда, появляется его сын Борух, Борис. Он в Оксфорде преподает там, или сейчас, может, в Америке, не знаю. И когда я ему сказал, как жалко, что вот одновременно вот потерялась ниточка идиш, захерел, он говорит, что вы, сейчас, вот я хотел спросить, может быть, кто-то мне расскажет, он сказал, сейчас всплеск, и назвал мне 2, 3, 4 поэтов, с его точки зрения, один в Америке, 2 в Европе, еще кто-то, который, ну, значит, они молодые поэты, таким образом, то есть не старые те, которые писали, а уже заново стали писать на идиш. Так что, видимо, эта культура еще как-то будет продолжаться, и мне это очень радостно, потому что как-то жалко, все, ничего не должно пропадать. Ну ладно, я прочту это стихотворение. В нем есть единственное, что отрыжка первой оттепели. Ну, что делать? И я был молод тогда, мне было тоже 24 года. Кстати говоря, это был второй мой автор из переводов, первый Рабиндранат Тагор. Ладно, пойдем дальше. И вот называется «Пожелание». «Пусть враги владеют всем, чем они уже владеют. Но голодный стол зачем? Пусть имеют, что имеют. Пусть в обед у них индейки, фаршированные шейки, вдоволь зелий и сластей, вдоволь рыбы без костей. Что мне сласти да индейки, я не дал бы и копейки. А желать, так только малость пожелать хочу врагам, чтобы сладость им не в радость, чтобы мед не по губам. Пусть враги владеют всем, чем они уже владеют, но холодный дом зачем?
Пусть имеют, что имеют. Пусть живут в больших палатах для приемов и парадов, где один ковер узорный от гостиной до уборной, где подушки, как ватрушки, я не дал бы и полушки, а желать, так только малость пожелать хочу врагам, чтобы праздность им не в радость, чтобы пух не по бокам. Пусть враги владеют всем, чем они уже владеют, но худых детей зачем? Пусть имеют, что имеют. Это верно, что отец вор, доносчик и подлец, но ребенок, он невинен, простодушен и наивен, и скажу без дураков, я не враг детей врагов. Пусть растут и вырастают, из-под крыши вылетают, от отца, от подлеца нет прекраснее конца. Ну и такое детское. Он мне сказал, ты меня переевреил.